появится. Надеемся на доброе отношение наших руководителей тоже, и возможности, думаем, появится. Завершим строительство памятника и к юбилею, думаю, установим. Это мечта многих людей, мечта членов фонда имени Коркмасова. Что именно фонду удалось сделать? Мы отметили 130-летие, провели научные конференции, издали книги. Впервые в истории о Жалалтине Коркмасове книга была издана в Москве. Сейчас повторно профессор Магомед Абдуллаевич Магомедов издал еще одну книгу в прошлом году, и мы провели презентацию, но, к великому сожалению, он издал книгу за свои средства, и многим не досталось. Фонд ближе к юбилею будет переиздавать книгу Магомеда Абдуллаевича, чтобы она досталась читателям, любителям истории Дагестана. В связи с 130-летием мы также установили мемориальную доску в доме с 21 по 31 годы, где жил и работал Жалалтин Коркмасов. Эту работу выполнял тоже Мельченко Сергей Григорьевич, и занимается он и памятником тоже. Как я сказал, макет уже почти готов. Из-за отсутствия средств завершение работы задерживается. Надеемся, мы справимся. Мы с помощью Ахмеда Таджутдиновича отправили письмо руководителям нашей республики Кызыле Исаевичу и Аблатипову. Мы получим от них ответ, как мне сегодня сказали с аппарата правительства, после 23 числа. Но надеюсь, что результат будет положительный, и мы сможем провести оставшуюся часть работы. Также работникам фонда селения Коркмас-Кала проводится ежегодно в день рождения Жалалтина Коркмасова мероприятие с участием нашей интеллигенции, писателей и актеров нашего театра. Мероприятие проходит очень эмоционально, потому что люди хотят услышать о Коркмасове, с удовольствием участвуют на этих мероприятиях. Но в этом году, в связи с юбилеем, хочу сказать, еще мы издали много статей о нем, о Коркмасове, о его работе, о его великих делах. Статьи и передачи были посвящены его деятельности как руководителя государства, который основал государственность и который является отцом первой конституции. Так. По ходу я не хочу, чтобы это было вступлением моим, хочу, чтобы вы тоже активно поучаствовали и более интересно проведем, поставим задачи перед фондом, работниками и перед интеллигенцией, как же лучше провести юбилейный год.
Мы сделали наброски об этом, и эту информацию дали и правительство, и в Народное собрание. Думаем провести в республиканском масштабе, поддержат нас и государственные наши деятели. Мы хотим, чтобы пригласили с Азербайджана, с Турции, с Казахстана, из других республик, где он имел очень тесные связи тем руководителям, которые работали в тот период. Как известно всем, Жалалдин Гурмасова связывает с Турцией большие добрые дружеские отношения. Он издавал стамбульские новости. И думаем, и хочу попросить Бюлят Мавсаровну тоже помочь здесь нам. Это величайший труд, еще не издан. Помочь каким-то образом или посоветовать, чтобы мы в этом году могли издать стамбульские новости. Там, по-моему, 460 или 600 страниц. Это для государства небольшая работа, небольшая затрата маленькая. И в письме мы указали, чтобы правительством было создано оргкомитет по проведению юбилея. Если не будет оргкомитета, она пойдет на самотек, и ответственных не будет, и трудно будет найти. Надеемся на это. Если есть еще желающие сказать по поводу юбилея, по поводу предстоящих работ, прошу высказаться. У меня есть вопрос. Да. Да. Немало ли время осталось по завершению, если там не завершена, в связи с чем не завершается? Уже пора, по-моему, оплатить сколько что нужно. Там, если сейчас тоже не завершена, это совсем малое время осталось. Спасибо, спасибо, я отвечу. Почему именно не завершена? Были два человека, которые на должности, которые нам очень помогали. Это председатель Народного собрания экс-Магомедов Магомед Султан и Насуртунов Магомед Гусейн Насуртунович. Они помогали. По их инициативе, экс-председателя Народного собрания тогда, мы сделали список наших кумыков, которые имеют возможности помочь установлению памятника Жалалдина Гурмасова. Вот я перечисляю, могу перечислить. Мы отправили письма официально, более 50 нашим друзьям, но получили от 10 человек энную сумму денег. Первую сумму крупную сделал Керим Баширович Гусейнов, 500 тысяч выделил. Вторая сумма тоже выделена нашей Тамазой Насуртином Ильмутиновичем, 500 тысяч рублей. Глава Хасавюртовского района сделал 300 тысяч. Руслан Бейбулатов, начальник строительного управления города Хасавюрта, сделал 200 тысяч рублей. Директор консервного завода города Хасавюрта 200 тысяч. Я всех не помню. Умар Осман сделал 100 тысяч. Шамиль Зайналов сделал 100 тысяч. Кумтаркалинский район сделал 100 тысяч. Экс-глава Тотурбеев. Карабдакельский район сделал 150 тысяч. Единственный из других народов Дагестана народности, который сделал, один только Лезгин сделал, 100 тысяч рублей перечислил фонду.
А больше. Мы всего собрали 2 миллиона 200 тысяч рублей денег. Из них 1 500 000 мы сразу отправили скульптору, который занимается памятником. 350 000 мы отдали на издание книги «Кор. Канал Октябрьской революции». И по решению фонда Жалалтина Коркмасова заказали большой портрет Жалалтина Коркмасова. Она сейчас в большом читальном зале тоже подарили. И также наш художник Мусаев Абзагир сделал портреты хорошие. Мы их подарили. Первый сделано Кокмаскалинской администрации, второй ДОСАФ взял, третий взял Бубленский музей. Вот так мы распределили их. Вот так сумма денег тоже. А насчет вот этого постамент по инициативе наших товарищей, это место, где мы установили постамент, будет установлен памятник, некоторые государственные чиновники хотели забрать. И нам по решению, по совету наших друзей пришлось вторично обратиться к Амирову Саиду Джафаровичу, и он с большим удовольствием оставил это место для установления памятника Коркмасову. Вот так, учитывая выдающиеся заслуги и большое общественно-политическое значение установления памятника политическому государственному деятелю России и Дагестана Коркмасову, просим вас, уважаемый Саид Джафарович, оставить в силе ранее принятые постановления города. Такое решение будет достойно памяти славного сына Дагестана Жалалтина Коркмасова. Он с большим удовольствием вторично издал указ. Не хотели установить другому человеку, кому-то неизвестному, и лично мне звонили. Хотели, чтобы я убрал камень, который там стоит первоначально. Я сказал, если вы хотите политического скандала, троньте камень. И они заглохли. Вот так иногда приходится вести в такой форме разговора. Сейчас вот так, дорогой мой, денег больше. Еще есть вопрос. Денег больше. Уважаемый Гусейн, Да. sen neye akşamüzüne tarıksan o korunu kitabını çıkarağına. Это раз. Neye o только kumuklar birine tarık akşam. Siz ili başarmakansız halk bulan söyleyip, olağı bulan zaten ili ben не знаю. Вот это позор. Это общий дагестанский, великий дагестанец. А что получается? Сказать, что нам, может быть, не удалось довести до всех. Но мы отправляли, мы разговаривали, мы беседовали с руководителями и бизнесменами, которые имеют какие-то возможности помочь. Мы ни от кого не получили. Я сказал, только один лезгин перечислил 100 000 рублей. И больше ни от кого. Мы отправляли письма и главе Кизилюрте, и главе Хасавюрте, и главе Дербента, и Киздяра, всем. Письма есть, у меня не хранятся. Мы не получили. Мы не получили. Я хочу сказать, постамент мы тоже каким-то образом, есть несколько людей, которые помогают. Это Али Таркинский, 26 кубов бетона отправил сам бесплатно. Остальную работу пришлось обращаться к людям, они помогли. Это Арсеналис Досафа и другие. Но наши обращения, уважаемые,
остаются без Уважаемый внимания. Арслан Али, Мы обращались и в правительство неоднократно, президенту Муху Алиеву. В категоричной форме мы получили отрицательный ответ. 3 раза правительство обсуждали вопрос, разрешить или не разрешить установление памятника Коркмасов. Детали я не хочу здесь рассказать. Есть очень много работы, которые делаются нами с Камиль Алиевым, Ахмед Тажутдиновичем и многими другими. Есть работа, которая делается нами. Иногда мы должны об этом не говорить вслух. Я единственное, что хочу, недавно я был в Лилинкенте. Это удивительное дело, как у них поставлена работа. 40 квадратных метров, Абрилят Мамсаровна. Только портреты Коркмасова, 3 альбома о жизни и деятельности Коркмасова. Вот сейчас мы хотим что-то в марте, в апреле месяце провести совместное занятие со школьниками Коркмаскалы, Агачавула, Каравдакентьева. Так что там удивительные люди. Вот одна из них сидит сегодня, Заира Бутаева, здесь. Настолько они знают лучшую жизнь и деятельность Коркмасова, мне было немножко и самому неудобно, потому что они знают больше меня. Вот такие работы делаются. Конечно, вы думаете, что мы не обращаемся. Я без конца беспокою Камиля, главного редактора нашей газеты. Без конца беспокою Ахмед Тажуту и других. И Наби Баматова беспокою. Как, что делать, каким образом обратиться. Шамиль Зайналов неоднократно помог мне пройтись на прием. Я не скажу, что Хазарий Исаевич отказывается. Он сказал: Гусейн, я помогу, сделаю, мы соберем эти деньги. Но у него одно время были такие неприятности в семье, и ему не до нас было. Сколько надо еще? Вот согласно сметы, 6 миллионов стоит этот памятник. И на облицовку тоже идет такая же сумма. Мне предлагают облицовать с мрамором. Мрамор не выдерживает сильные морозы, она со временем портится, теряет цвет и так далее. Мы хотим с гранита. Где-то миллионов 3-4 тоже обойдется. Потому что Хазарий Исаевич сказал: Гусейн, это недорого, мы поможем, сделаем. Расул Гамзатову тоже потратили 14 миллионов. Памятники. Абдурзак Мардановичу тоже так же потратили. Там надо еще территорию надо привести в порядок. Это не только памятникам, очень много. Есть смета, составленная художником, Союзом художников Республики Дагестан. Правительство 2 раза проверило правильность составленной документации, сметы. Все получили положительные ответы. Даже сказали, что эта сумма вряд ли хватит на всю работу. Так тоже бывает. Я, Арсенале, уважаемый, если у кого-то есть такое доброе желание помочь, прошу в любое время. Пожалуйста. Hüseyin, sen sağa köp sağ ol, barakallah sağa. Sen işini boynuna alğanına. Sen vurmağamsan, bu mayeray şu parlamentde bulmacaktı. Sen karamağamsa, aylanmağamsa. Tek bir daha bir zat var. Biz tilençiler tuguluz. Ve evde hakimine bağırıp akça tileme tarifız. Papağızına alıp aylarla aylama tarifız mı? Derimizde bir şey de var. Bizim hukumatımız yok. Hukumatın akçası yok. Üniversitenin aldığına bibliotekalar açıyor. Pamiklik var, belli yeri sağlamına bir hafta var hakkı. Aradan bir ayda gittim, bir yılda gitmedim. Kuvvetleri bir yanına baktırıp savlayıp 3-4 metreyi götürüp pamiklik sağlıyorlar. Bizge yaramay mı? Biz millet doğuruz mu? Biz halk doğuruz mu? Niye biz hukumattan talep etip olmayıp şu an pamiklik sağlamak? Şu bacarılan mı bacarılmayın? Allah bak biz niye söyle bulmayın? Şu masala Yani sen çağırıp durmandan bulmayın. Tarih mı kuşama adamlar? Davay dağda adamlara kuşayı. Toktaya kuştum şu adamlar. Şu masala bilan men yalnız yürümeymen, yalnız işini de etmeymen, etip de bolmay.
Шаһарда сіз дұрыс айттыңыз, экшер памятник салынған башқа милләт вәкиллеріне. Әлі бұл жерде Паша Сырашкенович жоқ. Birinci Dağıstan'дағы генерал Evдар Соколаевқа гер алып болмады. Сіз барыңызда білесіз оны. Айтты правительство, туған yerine барып салыңыз памятник. Біз айттық, салыңалар, мұнна туған бәрді екшер памятник салыңалар деп айттым. Маға айтты, сен мағал сүйесен деп айтты. Тебе нужен скандал, тебе ничего не нужен. Олар бұлан ешкі сөйлеме тарықны, мен не yaxшыласың. Бұғын біз айтмайық, net mi gerek biz? Yani 50'den son, buğundan son bunu. Hani ben meni hakkımda aytayım sizge. Tele uçtuğumuz, tele yürümede duydu. Men aytqaman. Sen yazılan kağıt, Рисаевичи. Это из Рисаевича. Ну надо написать на главу. Написали, отдали. Отдали, когда отдали? С его росписью со всеми, если решит вопрос, направил этому, вот это сейчас я вам скажу. Заместитель вот это, я без Деливара. Да. O sayılı çekilmeyi. Ben ayттым, я не буду устанавливать памятник Коркмасову, как вы установили Расул Гамзату, собираясь со школьников по рублю. Ben şunu da ayттым, дағыны айтайын, еще как я могу. O kağıda vardı mı? Организовать оргкомитет. Да, оргкомитет бар. Рассмотреть вопросы финансирования. Какие-то вопросы. Ben o kağıdın... O birinci kağıt, sen artık biz Hızırı'ya vergen kağıt. O başka. Да, на прием. Это так, как говорится... Но Hızırı aytkan sözü var, Hüseyin, ben kömmek edecek mi? Пока глава не 6 milyon olarak söyledim. Это пустой разговор будет. Пока глава оргкомитет не создал. А вот на какой стадии, когда надо будет этих канцелярий порыться, Мен дағы да сізге айтайын, дағы да. Маға айта, келіп барғанына да, все народы устанавливают памятники за свои средства. Вы тоже установите Кумакиной. Да. А пустой какой что? Мен айтаман, Что, за свои мен айтаман, Данияр за свои средства? мен айтаман, что сізге айтаған күйде, мен олардан қорқаған ерім жоқ. Он является основателем государственности. И так далее, и так далее. За ним кор, за ним и другие работы. Почему быть чиновником устанавливаете памятники, а не ему? Мен söylemeye kuyuk almayın. Давайте так сделаем. Да. Не надо превращать это собрание, значит, вечер вопросов и ответов. Он тоже, у него можно 1000 вопросов здесь задать, он ни на одно не ответит. Если есть у кого-то предложение, что делать конкретно, и какие-то суммы можно внести, это другой вопрос. Теперь, что касается вот этих памятников, установленных в городе Махачкале, да и других местах, там не были использованы в первую очередь не государственные бюджетные средства, а средства этих родственников или потомков их. Я знаю, вот Даниалова, Маханова, это других, Мирзабекова. Так что не надо так кого-то других упрекать. Если, например, если вы считаете эффективным, что вот может вот в этих предложениях, которые дали Хызру Исаевичу, можно было записать там, значит, провести, дать такое предложение. Однодневный заработок перечислить в фонд строительства или установления памятника. Вот такие конкретные, если есть предложения, давайте. А так просто кого-то обвинять тут. Тем более его, который на себя взял эту работу, не надо. Эмоциональная оценка тут неуместна. Это очень сложная проблема строительства или установления памятника. В кризисе находится республика. Ну, сейчас вот эти мои оппоненты скажут, да, но устанавливаешь же памятник. Ну, устанавливай, да. Ну, есть у нас, если среди кумыков есть такой олигарх, типа Сулеймана Керимова, вот к нему надо обратиться. Нету таких среди кумыков. Это надо, вот из этого исходить надо, а не там других за что-то там упрекать. Я думаю, вот, например, Ильичи Казаку тоже памятник не был бы установлен, если бы за это дело не взялся Шамиль Зайналов. И, кстати, вот фонд строительства Ильичи Казака, там внесли деньги не только кумыки. Этот список есть и у тебя, я знаю, кто там. И Махачев внес, и другие внесли. Давайте друг друга не упрекать в том, что вот этим установили, этим нет. Но, например, вот кто тут сказал, по-моему, Арсеналист сказал, что вот за такой короткий
удастся нам установить памятник. У меня тоже большие сомнения. Тем более, каких финансовые условия, финансовый год начинает. Еще неизвестно, каким будет этот 17-й год. Поэтому то, что реально надо сделать. Реально что? Реально провести конференцию, посвященную 140-летию со дня рождения Джалала Коркмаса. Вот то, что мы можем, общественность что может. Если даже государство будет против, мы можем провести эту конференцию. И проводили такие конференции. Это вот реально. А что касается памятника, вот надо ждать. Вообще это собрание надо было, может, проводить после того, как бы получили бы ответ оттуда. Тогда было бы какие-то реалии, мы знали бы. Да, вот будет, не будет. Сейчас ты же не можешь сказать. 12 миллионов, это же большая сумма. Откуда, где найти их? Может кто-то вот работал там, есть из кармана там вытащили 12 миллионов, чтобы дать. Ну, естественно, очень много сделано за вот годы, ну, с конца 50-х годов по реабилитации Коркмаса и других репрессированных. Сделано же, да? Очень большая работа сделана. Но я не могу сказать, что полностью реабилитирован этот деятель, великий дагестанец, как тут здесь звучит это. Полностью, полная реабилитация. Ну, например, улица есть его имени? Есть. Коркмас-Кала есть его имени? Есть. Ну, еще. И в других городах. Ну, это пока начало реабилитации. Полная реабилитация будет, когда в центре Махачкалы будет стоять памятник ему, как основателю дагестанской государственности. Вот я как, вот философ здесь сидит, мой друг Мустафа, Спиноза сказал, что задача философа не плакать, не смеяться, а понять. Вот нам всем надо прежде всего понять вот эту ситуацию, в которой мы оказались. Понять и, соответственно, принять какие-то меры. Каждый из нас. Вот, ну, может, упрек его правильно, наверное, фонд почему так слабо работает. Ты на себе все замкнул, и желающих тоже, я знаю, я проходил тоже через это, желающих там помочь и так далее нет. У нас советников вопрошателей много, чем этих помощников. Ну, пока вот так. Спасибо. В любом случае, спасибо, Камиль Магомед Салихович. В любом случае, если какую-то часть мы не соберем у наших бизнесменов, у наших состоятельных людей, мы памятник не установим. Ну, собрали же 2,5 миллиона. Зачем на эту книгу надо было тратить? Я тоже считаю, не надо было. Еще вопрос такой. Вот это самое, на мелкие работы вот заказывали портреты, ведь они большие деньги стоят. То, что выделяется фонду для Коркмасова, надо израсходовать для скульптуры. Вот эта скульптура 6 миллионов стоит, только одна скульптура. Да. Я думаю, нижняя часть найдется для постамента, для облицовки. Это вопрос мы решаем. Это вопрос решаем. С постаментом мы решаем. Там проблемы нету. Да. Главное, закончить надо скульптуру полностью. Потом обращаться, может быть, вот Анатолий Коркмасов, если правительство поможет, больше 3 миллионов не дадут. Барият Мурадовой тоже 3 миллиона дали. Ну, самый больший. Я тебе именно таким образом. Да. Половину собрали, другую половину 2 миллиона дали из бюджета республики. Я что хочу сказать, может быть, обратиться к Коркмасову Анатолию, чтобы он хотя бы 1 миллион собрал через Юганова, через КПРФ и так далее. Может быть. И поскольку он работал в Турции, может быть, оттуда тоже попросить помощь хотя бы 1 миллион. Вот если мы так не сделаем, или ну, мы готовы зарплату удержать какой-то процент, как Расул Гамзатова делали, в музее дважды собирали зарплаты. Однодневный заработок. Да. Вот такой вариант тоже можно сделать. В Турции можно обратиться, может, Азербайджан может тоже обратиться. Но может, в какой-то степени. На это мы должны иметь разрешение правительства, по-моему, обращаться. Я так думаю, не знаю, что другие республики, другие государства. Одних получит то, что надо, наше правительство. Потом мы можем действовать так, как мы хотим. Набе, я еще раз говорю, из 40 человек, 10 человек выделил средства. Ни один депутат рубля не дал. Ни московский, ни дагестанский, о чем мы говорим. Есть состоятельные люди, пускай, дай Бог им, чтобы она 100 раз увеличивалась. Если наши нам не помогают, у кого пойти просить? У кого?
Я же не могу без Хазрит Саидова разговаривать с нашими бизнесменами, с нашими миллиардерами. Мне же нужно, ну пойдем с Бурлят Мавсаровной и Камиль Алиевым, и что мы добьемся? Нам нужен, почему мы написали обращение Хазрит Исаевичу, с его помощью собрать энную часть этих денег и завершить памятник. Если мы отдадим деньги, мы успеем, мы установим. А постамент там немного работает. В постаменте немного работает. Готовы есть на площади. Поменять. Еще какие пожелания мне, пожалуйста? Слушай, Ай. при одной беседе с тобой как-то вот ты говорил, когда вот наше руководство поменялось, новое руководство, что ты с этим вопросом якобы к нему или письменно обращался, или устно и обращался. И он это дело очень одобрил. Я имею в виду глава республики. Или я не прав? Нет, вы правы. Единственное, что до приезда Аблатипова ни Алиев Муху, ни Магомед Салам Магомед Алиевич не издавали указ. Вот единственное, что сделал Аблатипов, он сразу издал указ. Мы начали законно работать, не имея Но указ он должен подтвердить. указ об установлении памятника. Есть Нет, Еще- указ же, он же должен, указ при подготовке этого документа, нужно источник финансирования, там какие-то сметные стоимость, все это же так просто указом не идет. Вот этот вопрос стоит поднять. На самом деле, сейчас вот задним числом, если ты уже начал один сбор по нашим олигархам, если их можно назвать олигархами, еще повторным кругом идти, навряд ли это даст результат. Может быть, все-таки основную часть вот этих оставшихся денег, то, что все-таки еще раз обратиться. Ну, Хазрит Исаевич может помочь тебе просто сделать аудиенцию с ним лично, или же с ним, или же с целым, тебе, или же целой делегацией, ну, хотя бы там в составе 2-3 человек, активистов, чтобы его убедить в том, что все-таки этот человек достоин того, чтобы осталась о нем такая память в республике. Я думаю, все-таки, ну, хотя бы 2-3 миллиона из такого скудного бюджета нашей республики. Недавно вот этот, Сочинский экономический форум, там 1 квадратный метр площади, только чистой площади, аренда, стоила 3000 рублей. Они взяли 100 квадратных метров. В общей сложности, я посчитал, получалось 126 миллионов рублей потратили на этот Сочинский экономический форум. И из них только 12, всего 12 протоколов о намерениях было. И пшик, ни одного нормального договора о том, чтобы какой-то инвестор приедет в Дагестан, что-то сделает на этом экономическом форуме, не было. И 126 миллионов из бюджета республики ушли. Там состав делегации там был почти 60 или 80 человек. А стоимость одной поездки в Сочи вместе с гостиницами почти 2 миллиона. Это на Эхе Москвы это очень серьезно обсуждали, этот вопрос, между прочим. Поэтому, если вот так вот мы будем на самом деле в роли просителей, как Расул говорит, это как-то кажется, как будто это только наш. А нам надо доказать, что это он общедагестанский герой, личность. Да. Если бы... Вот я недавно прочитал, ну, может быть, немножко отвлекусь от темы. Недавно прочитал очень хорошо изданную, Баку, правда, изданную книгу этого... Башлинцы. Насчет этого... Хайдар? Хайдар, да, Хайдар Бамма. Просто это люди, это человек, который, ну, по степени своей образованности, он мог стоять на самом, ну, наряду вот с Коркмасовым, на самых высочайших ступенях нашей образовательных этих дел. И если бы он в свое время не дошло до его памяти о том, что он здесь, в Дагестане, работая, ничего не сможет сделать, он уехал. Его бы точно так же расстреляли, как и Коркмасов. Коркмасов тоже мог бы, ну, как бы сказать, сбежать.
это, когда этого нашего Абу-Суфьяна Акаева арестовали, они были с этим Магомед Мирзой Мавраевым, они были друзья, они сподвижники были. Магомед Мирза Мавраев сразу почувствовал, что раз Акаева взяли, меня тоже возьмут. Он взял, переделал паспорт и чухнул. Мог бы он тоже, человек тоже куда-то уехать, он бы везде нашел себе. А он решил в Дагестане остаться, в Дагестане пробить свои дела, в Дагестане, ну, чтобы Дагестан был по-настоящему процветающий. И если этому человеку мы по копейке будем у людей собирать деньги, чтобы установить памятник, тогда я не знаю, чего стоит наше общество. Государство что? Давайте тогда сделаем несколько человек. Можно одно слово? Президентом обратимся к Здесь из всего, что тут сказано, можно заключить только одну мысль, я поддерживаю то, что сказал Камиль сейчас. Конференция сейчас, которую он предлагает, самая актуальная проблема на сегодня. И итоги конференции. И академии. И вот итоги конференции с рекомендациями, с предложениями опубликовать и сделать достоянием всей республики. Вот в этом случае непременно будет резонанс. И надо будет пересмотреть все наши позиции в этих вопросах. Откроются нам какие-то другие, может быть, каналы. Потому что мы сейчас вслепую вообще занимаемся. Извините, я сейчас слушаю. Мне не нравится, вот как идет даже обсуждение вот сегодняшней повестки. Не подготовлено. Я предлагаю непременно вот в кратчайшие сроки экстренно собрать конференцию. Это не трудно, наверное, между нами это сделать. Там высказать свое мнение. Конференция, если вы согласны, выбрать 3-4 человека, записаться на прием Аблатипову, обсудить этот вопрос. После конференции это все можно делать. Пока не будет какого-то решения вот, общественности. Это параллельно надо делать. Это параллельно, это друг другу не мешает. Конференция под эгидой Академии наук или даже правительства. Я абсолютно не собираюсь никого учить, но вот я сейчас послушала и поняла, вот как нам присуще, вот нам, вы поняли, да, кому я имею в виду? Мы начинаем с самого конца. Вот эту проблему. Я сейчас немножко поднаторила, 9 месяцев я чиновником, боже упаси, вляпалась в эту власть. И вот теперь я понимаю, что вы абсолютно идете не тем путем. Вы говорите, есть указ. Да. В этом году юбилей Кортмаса. Да. Значит, в знаменательных датах должно быть определено юбилей Кортмаса. В связи с этим должен быть организован оргкомитет. Я правильно говорю? Да. Вот этот оргкомитет. Вы говорите о том, что есть указ о памятнике, установлении памятника. Вы говорите о том, что есть поручение кому-то из заместителей председателя правительства. Понимаете? Вот сейчас я говорю как чиновник. Зам, который получил резолюцию главы с поручением, но не может он ее не исполнить. Да. Вот на сегодняшний день надо поднять этот документ, посмотреть, кому это адресовано, вытащить, и просто нужно сделать, как сейчас принято модно говорить, дорожную карту. Поэтапно. Начиная с этого указа, сделать, в связи с этим поручением, встретиться с этим зампредом и сказать, вот кто будет сейчас организовывать вот этот оргкомитет, правительства. Вот в этот оргкомитет наиболее активных наших людей, они уже дальше отслеживают установление памятника, решение вопроса, какую часть этих средств выделить может правительство. Да, мы понимаем, что все то, что всю сумму выделить не могут, но какую-то часть пусть государство определится, как они, что они выделят. Вот. И потом, если вы уже, когда оргкомитет будет сидеть и объяснять тому же заместителю председателя правительства, которому поручено, сказать, что уже часть средств нами мы собрали, что начальный этап мы уже прошли, ему уже будет легче дальше решать этот вопрос. Я думаю так.
Но без оргкомитета мы сейчас ничего не сделаем. А оргкомитет на основании знаменательной даты в связи с Есть юбилеем. специальный календарь знаменательных дат. Всё. Обычно мы выпускали этот Вот и все. календарь знаменательных дат. Ну, пойдете Тем вы более- завтра к Рамазану Шамурадовичу. Он скажет, ребята, вам Нет, что, больше надо нечем заниматься? что ли? подготовиться, да. Я же вам указ издал. Я дал поручение зампреду. Теперь идите работайте. Понимаете? Я думаю так. Спасибо. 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 Sizin aytqanına halkla arasında hamilik salağa haber bola. 15 yıllar bola, 20 yıl olmayınca haber görüle halk arasında. Hamilik salamız. Şu kemçilik şunda oturan var da inteligensiya yalnız. Onu başçılatı ul, varımız adatı. İkinci men şu masallarda buna buğumuz atlatırlap özüme bir oy geldi. Hukumatta bizim orada güçümüz yok. Şu Sayın Padatayap vardı zaten ya da Zaynal Padatayap aynen aramız bize çok zamanlar bu. Şunun hakkında da oylaşayım. Что мен айтқан простой фразой очень серьезный можно было сделать. Конкретно biz etip olağan, cemiyet şaptı etip olağan söyleyeyim de. Birincisi, kurdaşım, şu sene fondumu bizim aldığımızda cevap veregen çok aprilyon sastavı olmayı. Sonra sen çıkıp aytıp durmayı, sağa salıp durmayı var rızağına. Bu şu tapşırılan neydi? O şu kütülgen mi, kütülmeyen mi? Yılın ahırına biz şolay talay etip olalım. Şu saçlarını ben görmeyeyim. Barım sana yaray. Yalnız özün çıkıp barıza andalıp onunla çap. İkincisi, hukumat orgkomitet kurup korkmasın yübüleyin etabısa bizden allılık edecek adam olanın gücü kod. Etmeyi bolgan son geliyiz kop arıleye salmayı konkret bir masalanın çeçeği şunda şu orgkomiteni kurayı. Ondan sonra onu tolumlaştırmaya yarayı, ondan sonra tarafsız az etmeye yarayı. Nege tüylese potansiyelli gücü var, inteligentli güç, cemiyet güç almasa bunları işlersiz görüp durasız arkadaş çıkmaya var. O zaman hali rayon rukovasını da almayı, neye onları da arayıp yakar. İkincisi, üçüncüsü biz praktik etip olan zat var. Şunu okuyanlar köbüsü okumamsa yarayış onu. Ben liçna okuyan var. İstanbul üstüne o üstüne. Ben okumuyorum. Yani şunu istoriya yayılıp istoriyasının tıraş oluyor. Aştarhan'dan başla var. Paris'e yetkince. Geliyor şunu. Geçen yıllarda da aytıldı yoğun. Birisi yıllarda da aytıldı. Şunu, şu gazetini hatabı 1000 egzemplar aytıp olmasak 500-300 egzemplar aytıp inteligentli okuyulan tayfalarını sama koluna yetiştireyik. Onu arkada yatıp durmasın o. İkincisi, şu kitaplardan İstanbulski Novosti. İstanbulski Novosti. Onun kitabı var, onu çıkar. Kitabı editör Pastanov, değil mi? Da. Okuyan kişiler bile İstanbul'un hakkında tüvül o kitap. Yani İstanbul'un hakkında tüvül. Okuyanlar bile onu. Bizim historiyamız. Türklüğün historiyası. Şunu da çıkarmayın.
Sonra Muhammed Sultan günahından Allah geçir. Köp iş etti, siz bilesiniz. Söyleyip durmak haraklı bu. Şu bizim ulu adamları götüremeyiz. Yarılık ettim. Korkması hakkında yazdı. O ne icat etsin bilesiniz. Eğerden biz haligi yangın aslığa korkmasıp kime kendi yetiştirmesi yapsak bizim o kankerin cevabı daha köp tanısa 100 adam tanır. Köp tanısa daha erge varmay. Hatta bu haligi yaş ölümlerini Oğlukan tayfasında olanda Südöllerin koluna bulan güder korkmasıp kime hakkında yazılgan bir kitap var şu Muhammed Sultan'a. Şunu yanından çıkarmayı koluna vermeyi. Evet, bunda aittir bizim oligarklarımız yoktu. Это bir problem. Niye Lezi'lerinki var, niye başkalarınki bir, niye bizimki yok. Ama oligarklar olmasa yaxşı madarlı adamlarımız var bizim Dальний Vostok'tan. Zaten etkinci, Rostov etkinci. O çolar bilen aralık tutagan şu sizin orgkomitet var mı ya da şu fondun özünü sastavı var mı? O çondan 2-3 adam pastayanla ulan buna suyuz bulan falan bulan duratı değil. Yılın içinde başkıl bulan kuyda bir işleri geldiğimiz. Ulan ben size aytayım, biz hani şunu oturgalar almasak jubiley o Sovyet edecek. Biz almasak. Var işte yaktan gelip birevler etmeyecek. Azerbaycan ne etmeyecek, Türkiye de etmeyecek. Biz özümüz etmeyecek. Şunu öyle şeyik, şunda şu orgkomiteni hatabı başlapkı sastavın belgileyik. Bunu açık görmeyeli adamlarımız oturup duramınlar. Ne yollar halde kalmayın. Zabit bunlar Turlajen'e vermesi koşulup bile gelip işlesin. Aliyev Sağol da işlesin, başkaları da işlesin, Arsalar da işlesin. Ya yoksa bulayacağım bana Arsalar çıkmak kıyım mı var? Barakallah geç koyuyoruz. Zakon bilan men hukumatına söylep baradım neçe kere Sultan Said Kazbekov'un oramını taydırgan zamanında. Ben Sovet Староющин'de de yazdım kağızları. Юридически более грамотно и так далее. Даже biri seslerimde olmadı Sovet Староющин'den. Ya prokuraturada vardım, üç kere bununla sutlağa vardım. Sutlarda utturdum. Bulağa göre işlep olmaysam mamsarımla. Bular zakon baytağan zat yok. Etmeyin. Zakon yoluna kara. Sutlarda ya bir yoksamak, bir südya oldu namusu bulan mı? Süttan çıkıp geti kaldı. Я знаю, кто такой Султан Саид Казбеков. Я не буду судить, рассматривать этот материал. Адлгерей просто мне помог. Извините меня. А я его знаю как революционер, как выдающийся личность. Çıkıp geti kaldı süttan sütletmeyin. Bir adam Dağıstan'da. Akılgalları berdi etip zakonda. Verhovnoy süt kayarlı vardım. Verhovnoy Rusya'ya da çıktım. Bulmayı o size aytaqıda men de söyleyeyim zakon yolu var etilsen çağla yaxşı. Biz zakonga qarasa buğunma yerler hukumatın orgkomiteti bolmaga tarıqıda. Yok. Hukumatın orgkomiteti bolmagandan soň şonu biz koysak şolar koya. Etmey korkmasın jubileyinle. Men öyle şu an kuyda. Daha söz. Çinovniklerimiz var. Buna bizim ministerimiz de var. Orgkomiteni bugün etmetar salabaytağın kuyunu. Bugün başlamatar şu işini. Bugün başlamasak biz geç olalım. Bir ay kalacak Mantirovat etip buraya gelgince polis bulan şu pamitli. Bir ay her kalan 10 ay. 10 ayını içinde bize etip her zatı raspırdığı etmesek aylarını. Bir zat da çıkmayacak bizde. Sen size aytama şuna biri aytık etti. Zuganov'undu da dedi. Kollama tarık dedi. Zuganov'unda kollama başarılmaydı. Zuganov vakti biri zvant etem, nete. Ondan yok iken süresi var. Partiyini. Fotoğraf şu Partiyini. Başka şu
Hüseyin başta şu kağıtda aklına çıkmayı. Aha. Şu kağıdı Ne arayıp oldu şu? Karim Да. Karagam, kim aram? Son Да. yerik orkan. Yaxşı. Belki kim olur etkenler orkan. Я Вы все знаете, сколько Лайв. депутатов? Пса. Два слова хотел сказать. Сколько в парламенте помытых депутатов? 12. 12. Здесь есть сегодня кто-нибудь? Нет, они не бывают таких местах. Не для этого они там выбираются. Да. Два слова хотел сказать по поводу. А. Главная проблема вот с этим вопросом в том, что на уровне республиканской власти нету признания Каркмасова как основоположника дагестанской государственности. Этого нету. Когда отмечается в январе месяце создание Дагестана, нигде не упоминается его роль и место в создании, в становлении этого республики. Это главная проблема. И в отношении остальных тоже народов и всех остальных. В этом. Дагестанская государственность начинается с Даниэла у них. Вот в этом проблема. Поэтому, я думаю, денег не соберем. Ни у нас нету, ни они не дадут. Как вы вот этим понимаете. Раз. Значит, первый вопрос надо сделать пропаганду Каркмасова. И конференцию надо назвать Каркмасова основоположник дагестанской государственности. Вот в этом направлении надо делать весь этот год пропаганду. И по ходу пропаганды надо собирать, стараться деньги, у кого совесть есть немножко. Вот такой логике создать оргкомитет, начиная пропаганду с конференции и продолжая эту конференцию, ее работу и эту пропаганду, собирать эти деньги для памятника. Вот так. Действительно, вот как Юлия Алсаровна сказала, надо найти эту бумагу с подписью Абдулатипова, и с этого нужно начинать. Но, скорее всего, при всем даже желании, и даже если власть сегодня подключится, мы памятник не установим к юбилею. Просто физически это невозможно. И у власти тоже сегодня никаких денег нет. Я не знаю, Сочи там и так далее, может быть, нашли. Вот сегодня я утром был на книгоиздатель, значит, на весь год выделили 1,5 миллиона рублей. Юлия Алсаровна знает, при всем старании. Вот газету в каком состоянии. Катастрофа просто-напросто. Вот. Пенсии не можем дать нормально людям. Ну, понятное дело, да, вы же политику сегодняшнюю понимаете. И Абдулатипов тоже, если даже он сильно захочет, я не знаю, захочет ли он, финансовые вопросы сегодня скажет, пожмет плечами и скажет, нет денег, и все. Поэтому давай мы, если даже не будет получаться с памятником, развернем действительно вот эту работу, которая будет продолжением реабилитации Каркмасова как видного и государственного деятеля, и как интеллектуала, и как мыслителя, и так далее, и так далее. И конференцию нужно назначить. Что касается оргкомитета, обычно бывает оргкомитет из 10-12 человек, и там половина бывает чиновники. Вот. Остальные 2-3 человека могут быть только представителями нашей общественности. 2-3 человека, потому что оргкомитет, собственно говоря, вот такой юбилей осилит общественный оргкомитет не может этот юбилей осилить. Значит, и даже ни один ДНЦ не проведет конференцию, если не будет постановления правительства о проведении этого юбилея. Если есть там подпись. ДНЦ не проведет, университет не проведет. Кто проведет? Сами проведем? Нет, сами проведем, это другой уровень совершенно. Да. Нам нужно, чтобы они провели, ДНЦ провело. И нужно, вот как Забит Акау говорит, нужно основательно эту работу подготовить. Значит, есть масса других форм. Студенты могут писать курсовые, дипломные и так далее. Если постановление будет, значит, газеты начнут выпускать, все газеты начнут выпускать рубрики. То есть там большой план будет. От того, что мы сейчас вот это будем здесь, вот эти пункты, ничего у нас не получится. Давай, это твое упущение, между прочим, Хусейн. Надо было сюда прийти, выяснив, что стало с этим письмом и что тебе ответили. Когда постановление должно было быть в прошлом году. В прошлом году должно было быть
хотя бы в ноябре-декабре, вот, что в этом году юбилей и о подготовке. Давай этот вопрос решим, разберемся с этим вопросом. Вот. А так, конечно, все подключимся. Лично я готов подключиться к подготовке конференции активно, мобилизовать коллег, написать статью. Вот я принес сейчас Таймуру Джалиловичу читать свою книгу, которую отнес утром в издательство тоже. Там я несколько страниц посвятил осмыслению Коркмазова как интеллектуала, как мыслителя. То есть вот с точки зрения моих научных интересов, что собой представляет эта личность. И не только он. Я написал и о Тарковских, отце и сыне, попытался понять, значит, роль и других, значит, Буйнакского, ну, других наших, Фаталиева, других мыслителей, которые в тот период, значит, в 20 веке работали, творили. Вот эту работу можно всем предложить тоже в таком направлении работать. Ya siz aytıp koyasınız, sağ ol barakallah. Barma da barıp etilgen suratın, portretin, ya şunu özünü iş kabinetine saldım, aytkan zamanla, tileyen zamanla, şunu salıp bulmaygan umuk adamma ne de aytasan? Biz aytıp koyasınız bu zamanları, bari de bizden hasıl bulmayıcı. Ben yarılı bölsem de, mağa da kömmek gerek, mağa da yoldaşlar gerek. O sama soy, sağ olunuz, barakallah, gelgeniniz sayarlı. No tüpteki adamlar da var ki. O bir zaman bir kumuk hakim aytqanlay. Meni halk işke salma, meni Muhammed Ali işke salgan, meni o aytqanını temenniydi. Gelgenden ayrı bir geçsek samak milletine de, milletin ulu vakillerine abursayıp olma tarıkçı. Abursayıp olma tarık. Yalnız mağa, yalnız Kamil'ge bir uyakka tiyegen masalat bu, bari kızlar tiyegen masalat, korkmasının masalası. Dünyada bir insan yok. Ulu bir Buynakski etken, namusunda erkekliğini etken. Dünyada bir insan yok. Çık get düşnaktan diyen zamanda yoldaşlarım çıkmayımsa ben çıkmayayım alıp yatıp ölügün. Korkmasın da olay. Bir dağlar da olay. Söyle. İlk takip oluşundan kabul etme gerekiyor. Birincisi anlatma gerekiyor. Problemi yanı. Masayla yanına. Şuna oturalım. İkincisi de o komite. Курс общественный пока будет комитет по проведению вот юбилейных торжеств. Юбилей, то есть. Юбилей, да. O указ çıkanı 2 yıl var. Siz buna soraysınız haydi. Sen de бачу, не видишь больше. Я бар değil mi? Çıkan değil mi? Указ бар. Вот вот кому что поручено, там же не просто написано было. Там ничего не написано, просто указ и все. Ничего не написано. Это указ о проведении юбилея. Просто указ об установлении памятника. Увековеченный памятник. Да, все, да, вот затор. Ну да, кому поручено что-то. Может, у тебя в кармане. Второй, третий пункт бывает. Вот прочитай. Кому адресуется указ? Увековечение памяти Каркмазова от 9 сентября 2013 года. В целях увековечения памяти Каркмазова Джалалудина Азимтеровича, выдающегося государственного, политического и общественного деятеля России и Дагестана, постановляю соорудить памятник Каркмазову в городе Махачкале. Второе. Правительство республики совместно с администрацией муниципального образования города Махачкале обеспечит проведение работ по сооружению памятника. Четко, ясно все написано. Какого года? 13-й год. 17 год. Сейчас 17. Вот Халиден айтсам на, айтажак, министр етіп салған Абдулатиф оншыңа защищать етеді. Айтсам на. Ne, gerçekten mi? Ya ben aytıp duramam.
Biz ondan sonra ukazdan sonra işleyemiz. У нас нет средств, biz kağıt algamız. Вот это тоже покажи нам, прочти. Скажи, кто это давал ответ? Но если они написали, значит надо на основании этого указа, на основании этого ответа, правительство, значит, не исполнило указ Абдулатипа, написать: уважаемый Рамазан Кажимурадович, вами был подписан указ такой-то, такой-то, такой-то. Правительство ответило вот тем-то, тем-то, тем-то. В этой ситуации мы считаем довести до вашего сведения, что ситуация с памятником зашла в тупик или не 4 года исполняется. прошло, а в этом году юбилей его. Да. 3 milyon görsetip Ministerstva Kulturaga bu yerli alıp koydu akşasın, net sredstva aytып. Вот процедура. Надо это все поднять, копияларды çıkarıp, сол оңарылмай да. Ойлашып, сол берейік, дальнейший ход. Bu дальнейший еще стояло между его, мы берли вопросlarını Надо начинать с оргкомитета и проведения конференции, подготовки конференции. Вот давайте вот два пункта, два предложения. Да. Ya bu hafta город Махачкала tkizat, bu отношениясы yok. Ya bu инициативная группаны etip etken zat, bu başka kağıt. Benim прямое указание глав. Ya onu etken, это администрация города Махачкалы, это не то. O başka, şu поставить на деньги Bu başka kağıt. Указ, что вот это указ очень важный. Это администрация города Махачкалы, это... Понятно. Вот указ, который подписал Абдулатипов, Да, он же поручил этому Махачкале. Он правительству поручил. Он правительству поручил. Значит, правительство должно было на основании этого указа разработать. Ben ayıp durama, правительство поручил 3 milyon akça Ministerstva Kultura alıp koya, ona sredств, дефицит. На этом остановились мы. Arkadaşlar, geç koyuyoruz, biraz karşılasam, masala karşılamaz simit. Yoldaşlar, sarmağız buğulanlar, ayıplı. Bizim kurumuna ayıp. Bizim kurumuna ayıp. Ben bilemem. Uzun zamanla siyasette jurnalistlerini ben etkin edim. Jurnalistler yemişler tükür, şolardan konserve etip olmayı. Böyle sazma nasıl var? Niye gel arka tayama gerek şolay olganına? Camiyatka. Salavat kallay, camiyatka arka tayama gerek. Men arka tayap 180 kere yazganına bir kere sana cevap gelmegen. Hukumatını yanından. Sırtlı reşeniyası bolğanına 5 yıl ola yaşava çıkmayalını. Şu sayalı tuğradan halka bakmaya gerek. Hey halk, hey halkım, kömek etiniz. Şular bile ne çık kömek etmegen gereğini alıp kolundan atıp ben bittim. В календаре знаменательных дат, который мы сегодня получили, юбилей Корпматова 1 октября. Он внесен в календарь. Где-то что-то варится. Значит, надо. Buraya şu etken hükümetli başı kalendarda bola. Matapçılık belgeneydi. Karayım Ali götürüp şunu deyip şu bilmeyimse sekreterine sorayım. Ben ne etme gereyim ben bu cumada, bu ayda deyip. Etme hıyalı yok. Şolar bürokratlar, şolar Anna Karenina'da General Civin'i tınlaygan yemek, onu yürek yarı şolay Civin'i tınlaygan. O kağıdın arkasına çıkardık. Gelgeni işayalı çok sağ olunuz, barakallah barığıza da ben xeyli anlamaygan vaproslarını anlattım. Esme gelir, elinden son bir geçsek. Yaxşı, Hüseyin Ağay, orada komitede yok, olmaydı herhalde. hayır. Притом, все
Нет, Şuymayman. давай. O sağ barakın men xeyli zaten anladım neymen o şey. O şey Allah aytaman. Давай салон Мелкие моменты можно озвучить? Çık söyle. Üçüncüsü halka. Çıkıp söyle lan işim işte bunlar arı ola. Более мелкие моменты, но они тоже важные, потому что потом возникают. Ait kime kendine ait barda Müslümanlar bilsin. Sen kimdir? Çıkan kimdir? Tanışır. Ezdar, Ezdar. Эльдар Уразаев, активист, член клуба Анжи, ученый, молодой ученый, который имеет большие перспективы. Да, Uğraşarak yok. Да, Юрист. юрист, да, Вот он, как раз туда оргкомитет вел. Поближе подойди сюда, сюда поближе. Микрофон надо. Нет, ну я сбиваю смысл просто. Мысль потеряла. Я просто хотел что сказать. Есть менее глобальные вещи, о которых тоже нужно говорить. То, что старшее поколение говорит, это я целиком полностью поддерживаю. На правах более молодого хотелось менее масштабные моменты поднять. Во-первых, казалось бы, мелочь, но тоже, как говорится, неприятно. Допустим, у нас есть памятник Эрчи Казака, а ежегодно он, по сути, осыпается. Точнее, вот этот постамент, плитка, которая он облицован, она в силу того, что там дети бегают, любят играться, осыпается. И памятник начинает выглядеть неприглядно. Целый ряд вот этой черной плитки лежит на полу. И до очередного дня Эрчи Казака, когда спешно накануне обновляется плитка, красится скамейка и, соответственно, освежается клумба, это все мы наблюдаем. То есть хотелось бы так, чтобы при проектировании, при установке памятника как массового, недочеты были учтены, и, соответственно, он потом не требовал маленькой реставрации. А дальше, что хотелось бы еще заметить. Дело в том, что в Фейсбуке некоторые наши интеллигенты высказывали некие замечания по поводу книги относительно Каркмаса, которая вышла под авторством Абдуллаева недавно. То есть любая книга не застрахована от ошибок. Нет в мире ни одной книги, которая бывает и идеальной, в которой нет опечаток. И поэтому такая просьба тоже, чтобы при переиздании, может даже хорошо то, что первая вышла маленьким тиражом, все эти недочеты были учтены. И, соответственно, мы получили книгу уже, соответственно, доработанную, к юбилею, более полноценную, так сказать. И еще один момент. Также хочется сказать, что, в принципе, популяризация Каркмасова, как и любого другого героя, она в современных условиях имеет свои особенности, имеет свои объективные сложности, потому что мы живем в информационном мире, огромные потоки информации постоянно ходят туда-сюда, человек оказывается как бы на перепутье, есть средства массовой информации, есть средства массовой коммуникации, и по сути все эти источники информации между друг с другом конкурируют. И задача заключается не в том, чтобы охватить 100% Каркмасова, 100% населения, а чтобы у большинства из людей какой-то процент времени был уделен Каркмасову и какой-то процент информации о Каркмасове в этих мозгах осел. Причем самое важное. Здесь очень важны формулы, потому что то, что Мустафа Исаевич говорит, это классно, это наша основа, научные исследования, статьи и все такое прочее, но в голове у обывателя оседает не то, там, сколько дипломатических встреч провел Каркмасов или какие документы он заключил он, а оседают простые формулы. Каркмасов – основатель рыбной промышленности, или основатель государственности Республики Дагестан, или основатель каких-то нефтяных промыслов. Вот такие простые формулы, они сядут в сознание обывателя, потому что анализируют нашу аргументацию. И читать большущие научные статьи он не будет. Максимум, на что его хватит сейчас, это научно-популярный материал. И здесь, мне кажется, вообще, чтобы личность Каркмасова застолбить, работа должна строиться как бы в два этажа. Первый этаж – это Каркмасов, это общереспубликанский или общероссийский герой. Это раз, это то, что может или должен знать каждый, скажем, житель Республики Дагестан. А вторая, уже более точечная работа, Каркмасов, это национальный герой отдельно взятого этноса. Это как бы более тонкая работа, это будет немножко другая подача материала, немножко другая методика, но зато это вот такой гарантированный минимум, который у каждого, скажем, кумука или у большинства кумуков прочно осяет в голове. Даже если на уровне республики мы Каркмасова там пока не застолбим,
опять же, потому что живем в условиях жесткой информационной конкуренции, то хотя бы на уровне своего народа мы это в мозги каждого нашего соплеменника внесем, а это очень важная задача, как мне кажется. И еще пару моментов, которые хотелось озвучить, помимо того, что было сказано. Дело в том, что у нас есть такая ситуация не совсем хорошая, которая связана с героическими личностями советского периода. Есть старшее поколение, для которых все это как бы один котел, был Советский Союз, советская власть, герой этой советской власти. А есть новое молодое поколение, которое, в принципе, к этому относится, как говорил один мой преподаватель, индифферентно. Ну, был Советский Союз, нет Советского Союза. И сейчас Советский Союз, уходят его герои, ну и до свидания. А на все это еще накручивается постоянно и вполне обоснованно поднимаемые документы по репрессиям, по некоторым негативным сторонам советской действительности. То есть я хочу сказать, что нужно то, что в науке называют конвенционным приоритетом. То есть, понимаете, когда в науке много разных взглядов, вот Мустафа Исаевич не даст мне соврать, я слушал его лекции по истории, философии науки, нужно бывает на определенном этапе развития той или иной науки какое-то общее мнение, да, которое выражается на конференциях, на круглых столах, научных статьях, и нужно определиться, кем мы считаем деятелей советского периода. Это разрушители, или это герои, или это каратели. То есть какой-то компромисс, какой-то вывод в виде выжимки всего того положительного, что дала советская эпоха, что дали ее герои, в том числе, что дал Каркмасов, который, в принципе, по-моему, не имеет крови на своих руках, должна быть понятная информация и для этой стороны, и для той стороны, и вообще, по возможности, выжимка всего хорошего, всего положительного, что эти герои все несли. Потому что вот это противоречие я наблюдаю. Старшее поколение есть, оно становится все старше и живет все больше в своем, как бы, мире, пусть это будет жестко сказано. А есть молодое поколение, для которого Советский Союз это какие-то отдельные символы, это ушедшее вместе со своими героями. А это очень неправильно, потому что как бы ни называлось государство и под каким бы флагом оно ни жило, на каждом этапе есть свои определенные личности, которые толкают его вперед, которые приносят что-то свое и которые все равно должны оседать в памяти, независимо от смены политической формации. И это вот еще один момент. И мне кажется, что очень важно уметь перекидывать мостик в современность. Это тоже тонкая работа, потому что одно дело какая-то статья со ссылками, а другое дело то, как это касается каждого жителя республики или каждого жителя Кумуки, каждого коренного жителя Кумукской равнины. Как то, что Каркмасов был выдающимся государственным деятелем, тронуло меня. А у меня, допустим, семью репрессировали моих предков, и это был советский строй, за который боролся Каркмасов. То есть это все тоже очень важно, показать, что и Каркмасов где-то стал жертвой советского строя, хотя он за него боролся. И как рядовой житель республики соприкоснулся с тем, что было сделано Каркмасовым, Буйнакским и его соратниками. Это есть, мы это понимаем, вот мы интеллигенция, 20-50 человек, которые здесь собрались, мы это все прекрасно понимаем. А обыватель, он живет в своем мире, в мире своих, как бы, своих проблем и даже в мире своих иллюзий. То есть вот это показывает, что как это меня, моего деда там, или моего отца это коснулось, что вот благодаря тому, что Каркмасов создал вот это вот здесь вот произошло вот это вот, мы стали жить лучше, условно говоря, в том числе моя семья, чтобы он мог окунуться в свои семейные воспоминания, в своем семейном архиве найти подтверждение того, что Каркмасов, Буйнакский, Казбеков были выдающимися личностями, чтобы это понимали не только мы, чтобы это понимало и основное население, основная масса населения. И то, о чем я вскользь сказал, это дохождение до читателя. Мы очень много пишем, неплохая научная публицистика у кумыкского народа и неплохие ученые есть, но очень важно то, как подается этот материал, очень важна стилистика подачи материала. И надо понимать, что, опять же, народу нужны формулы, народ не будет анализировать, большинство людей, это удел любителей и профессионалов. Нужна простая форма подачи, нужны формулы и умение использовать средства массовой коммуникации. Я имею в виду сейчас социальные сети. Потому что социальные сети – это то, в чем человек проводит часть жизни. И это та часть жизни, из которой он черпает информацию, и он ее черпает быстрее, он ее черпает легче, и он ей даже больше доверяет. И один последний момент, который тоже хотелось довести, это, в принципе, проблема всех наших НКО, которые зародились
ну, в конце 80-х, начале 90-х должна быть преемственность, должна быть обязательно смена состава, потому что, посещая вот такие мероприятия, я часто сталкиваюсь с тем, что процент молодежи на них, к сожалению, довольно-таки невелик. Кто будет продолжать дальше там дело Ватанем или дело, скажем, организации Тузлюк и некоторых наших других организаций, кто это будет делать? Потому что есть тенденция, что молодежь сама организуется и создает некую альтернативу, а возникает вопрос, старые наши замечательные организации, они кем будут дальше продвигаться? Где передача навыков, передача накопленного материала, где вообще вовлечение в молодежь в нашу научно-культурную, познавательную активность. Может быть, на начальном этапе этот процесс должен делаться искусственно. Может быть, это вплоть до квотирования, приглашать 10, 15, 20 молодых, которые будут сидеть, из них 1-2 этим заинтересуются, и один точно будет как-то помогать Гусейну Агаеву, там, Салаву Агаеву и всем остальным. Это тоже не просто, но без этого ни один фонд, ни одно краеведческое общество, ни одна организация в виде национального движения жить не будет. У нее будет жизненный цикл, ограниченный жизненным циклом ее учредителей. Если не подтягивать молодежь, и на начальном этапе это придется делать искусственно, то мы будем наблюдать отмирание наших старых НКО и с отмиранием их замечательных инициатив. Вот это небольшой перечень тех моментов, которые хотелось озвучить. Спасибо за прекрасное вступление. Желающие. Вот он должен быть членом твоего фонда и должен обязательно в интернете вести рубрику или в Фейсбуке, или сайт открыть. Фонд Каркмасова, юбилей Каркмасова, вот под таким лозунгом, и тогда в интернете это будет работать. Его надо включить в твой фонд. Обязательно. Спасибо. И он этим займется. Теперь еще вот одна мысль. Надо включить в оргкомитет правительства, первого секретаря Компартии Дагестана. Кто там у нас? Первый секретарь. Махмудов. Это надо связать с юбилеем революции, потому что как раз в ноябре будет столетие Октябрьской революции. Это в увязке должно идти. Юбилей Каркмасова в октябре, юбилей Октябрьской революции в ноябре. Вот эти параллели, чтобы этот член Компартии, да, он же и связь имеет с нашим Решульским, там, Зюгановым, прямую связь. Вот через него надо выходить на Зюганова. И тогда даже у нас появится шанс установить памятник. Карибова надо туда включить. Вот это, то, что Мустафа Исаевич сказал насчет Решульского. Надо напрямую к Решульскому обратиться с этим вопросом. Личным звонком позвонить, сказать, такое положение, вот так, вот так, вот так, вот так. Сергей Николаевич решит этот вопрос, он будет разговаривать с Зюгановым на эту тему. Спасибо. Еще есть желающие? Он Зюганов твой забывайте об этом. Ой, куда шматяна. Что işine ekmesin değil mi? Var mı söylemesi yayınadan bir nasihatlar? Daha da başka onu da koyayım. Tamam. Ты привлекай людей, ты boynuma alıp koyma. Ya boluma almayma meçhul suyuna türüp eteme gelip işleyen adam var mı sana? Buna şu kulaklar işte yardım edin. Оргкомитет надо сейчас сделать. Нет, давай так договоримся. Если этот оргкомитет мы делаем, это тоже можно, но надо ему сейчас дать фамилии, ну хотя бы 5-7 человек, которые, если Карибов скажет, а кто от общественности кумыкской, чтобы он мог выложить и сказать, вот наш джамаат так решил, вот сейчас ты это определишь. Глава администрации сама собой, Камиль Алиев, Ахмед Талшпинович, Аль-Кулычев, Хасан Уразаев, Завит Акау, Билал Мустафа, Маловой, Эдуард. Эльдар. Уразаев. Бурлят sizinle hoşayım. Эдуарда тоже можно. Он может правительство хочет. Это вот именно речь идет вот о этой Министрлары, руководители администрации, özler boşaldı. Когда будет Сына надо включить. Да. Сына или внука. Как же?
Анатолий Кармасов, да, правильно. Анатолий надо. Анатолий Шилошин, Марат, yapşı. Пиши, пиши. Dayı. Ver. Ручкасы да yok. Ya bana ya vardır. Слушай. Ya kağıdında ver. Kağıdım da var. Ya yazıp peşin yalan ver. Mustafa Atatürk философ, он чиновник. Ты бумага есть ручка. Я высокоорганизованный субъект. Философский чиновник. Да, это философ. Ya zaman birinci Aliyev Kamil. Нет, первый этот, Хусейн Адилов. Анатолий. Ну, это ты я спорю. Анатолий Кармасов. Korkmaz. Алфавит. Дальше. Ahmet. Polatova. Ahmet. Ne yeter Türk var. Birisi girmiyor. Murazayev. Sen Младший. Bilalov. Салам Алиев. Salovaliyev. Ağılıç, ağılıç. 7 adam oldu. Ağılıç, ağılıç. Ha? Yetti adam tamam. Ali Kılıç'ın boşkanımız var. Artık kötü. Birisi girmiyor. Dağı. Tamam. Eldar Urazayev ne yaz? Yazdı. Hasan Cahillerden. Murazayev. Alkan Hacı'yı da yaz. Eldar. Alkan Hacı'yı. Haybullah. Alkan Hacı'yı yazdı. Haybullah. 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 Başına tut. 9 adam mı oldu? Tamam. Он со школы. Orada girmeyiz olan bardak almayız.